Это была роль всей моей жизни. Стефан, я люблю тебя. Фотография твоя. Я всегда тебя любила. О тебе у камина в 6 утра. Разбитая душа, и все твои обещания пустота. Твой маяк. Я снова буду твоим рабом. Я сделаю все, что скажешь. Только помоги ей. Уходи, за собой закрой. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так упрямо. И если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделав последний вздох. У камина в 6 Я люблю тебя, Елена. Я тебя не заслужил. Душа, и все твои обещания пустота. А мой брат заслуживает. В камине в 6 утра. Фотография твоя. Горят воспоминания о тебе. Тебя погубила твоя жажда мести и крови.